Первый, да, тайме действительно сегодня играл немного лучше вчера, это не удивительно. Вчера был первый поединок вообще в этом сезоне, плюс сегодня добавился первый номер, который внес организацию в этот В свою очередь вчерашняя игра немного подросла, игроков, хоть мы и просили их держать такую типа, концентрацию, и не, не, расслабляться, но немножко все-таки это вчерашнее поражение разгонное без сыграло. То есть, ну, вот в плане недонастроя некоторых. Помню, что все. Плюс э, сегодня решили э, немножко подать почувствовать ответственности молодежи, и начали стартовать с молодежи. Вот. Где-то кто-то справился, кто-то не справился, кто мы начали разбирать, разговаривать, и опять сегодня э, не получилось им дать много времени, хотели сегодня дать больше времени, но все-таки перед разными трибунами решили не рисковать сыграть на победу. Не знаю, в ближайшие игры будем думать о завтрашней игре. Возможно, в первом роге одну из игр отдадим полностью молодежи,